Привет. Вот такая вот печка в доме. То есть она как бы не наружу, а внутрь сделана. Вот ее задняя часть в соседней комнате. Там сзади щит идет. Вот подскажите, каким образом лучше, дешевле, качественнее, в общем, по всем критериям. Каким образом переделать ее в какой-нибудь камин? Может быть, не камин, а может быть, переднюю стенку переложить и поставить здесь створку стеклянную, чугунную, дверь такую каминную, как бы. Я совершенно не специалист. Что здесь силовое, что не силовое, что можно рушить, что нельзя. Можно ли, допустим, пилить вот здесь эту железный уголок, что он держит, какую функцию несет, чтобы, допустим, если его вот отрезать болгаркой, да, и вот это вот все, допустим, убрать, вычистить до, ну, естественно, там разобраться, куда тяга идет, вот тут вот заслонка, мне кажется, это она прямую трубу, вот, которая перекрывает, чтобы шло через щит, как я догадываюсь. Кто что подскажет, а? Вот так вот. Полы деревянные, дом высокий, значит, под полами где-то метр, не знаю, или земли, или пустоты. Ну, в общем, до уровня земли метр под полами.